Привет, ребята! И сегодня мы на канале Елизавета Си. Сегодня мы будем делать с вами вот такие кексы в микроволновке. Вот этот у меня плохо получился, потому что я не разгладила тесто. А этот получился очень даже хорошо. Будем делать по рецепту, у меня записан в этой тетрадке. Я буду записывать сюда все рецепты. Рецепт очень простой, ингредиенты простые. Найдутся у каждого дома. Прежде досмотрите это видео до конца и поставьте, пожалуйста, свои лайки. Вы не представляете, сколько дубля мне пришлось сделать, чтобы снять это видео. Ну а мы начнем. Для торта нам понадобится мука, сахар, подсолнечное масло, одно яйцо, разрыхлитель, миска, где мы будем все это смешивать, и столовая ложка. Вот и все. Разрыхлитель, говорю, не обязательно, но лучше с ним. Что мы делаем? Берем и засыпаем в миску 4 столовых ложки муки. Теперь засыпаем 4 столовых ложки сахара. Добавили 4 столовых ложки сахара. Вот что у нас получается. Теперь разбиваем туда яйцо. Добавляем 1 столовую ложку масла. У меня не видно, оно как-то смешалось с желтком, но я его добавила. И 1/4 чайной ложки разрыхлителя. Не обязательно. Вот, теперь это дело все перемешиваем. Вот, смотрите, я размешала, но тесто получилось какое-то жидковатое, поэтому я предлагаю добавить чуть-чуть муки. Я добавила чуть-чуть муки, и теперь это все заново перемешаю. Вот такая масса у меня получилась. Она, так, чуть-чуть тянется. Должна быть вот такая. Теперь берем какую-нибудь форму. Я хочу, чтобы у меня получился красивенький, ажурненький кексик. Поэтому я буду делать его в вот такой формочке. Можно сделать его и в тарелке, но надо убрать тогда вот эту муку по стенкам, чтобы не испортился вкус. Можно сделать в стакане, в кружке или в специальной форме. То, что у вас есть. Берем и все это перекладываем вот сюда. Вот. Я переложила почти все. Но чтобы у меня не получилось как вот с этим кексиком, чтобы он был такой неровненький, мы берем ложку и аккуратно вот так проглаживаем поверхность, чтобы она была равномерна. Все. Теперь ставим в микроволновку. Так. Закрываем. Моя микроволновка работает на 850 градусах, поэтому нужно 2 минуты. Вот, как вы можете видеть, время пошло. Вернемся, когда все закончится. Время еще идет, но я пока решила рассказать. На моем канале мы будем с вами готовить очень много вкусняшек. Простые, сложные, с кремом, без крема, украшать их, сервировать и так далее. Ну вот наше приготовление кекса подходит к концу. Осталось несколько секунд. 5, 4, 3, 2 и 1. Сейчас я его вытащу. Я вытащила, я еще пока из формы не вытащила, только из микроволновки. Сейчас я его выложу на эту тарелочку с другими. Она горячая, так что надо брать аккуратнее. Вот, я просто беру, переворачиваю, и он опадает. Вот. Теперь просто беру и переворачиваю его вот так. С тем же можно подавать наши кексики. Можно их оставить так. В принципе, они неплохо выглядят. Вот. Можно сделать вкусный крем. Я вам расскажу, как делать. У меня просто сейчас нету сгущенки, чтобы сделать этот крем. Мы берем опять какую-нибудь емкость. Берем масло сливочное. Отрезаем кусочек. Ну, там большевато. Ой, надо морозилку. Вот такой там вот. Ну, можно поменьше. И выливаем туда сгущенку. Не всю. Вот. Потом мешаете это все миксером. И у вас будет получаться такая густая масса. Будете смотреть, пробовать и... извиняюсь, впервые видео снимаю. И у вас будет получаться вкусный крем. Но в свое усмотрение будете добавлять еще масло и еще сгущенку. Вот. Можно посыпать ее сахарной пудрой. Но у меня сейчас, поскольку сахарной пудры
Нет, папа использовал ее на хворост. Я попробую посыпать ванильным сахаром. Вот, ванильный сахар, но его не все любят. Можно посыпать просто этим, просто сахаром. Я посыплю только один кексик, потому что я не знаю, понравится ли моей маме с папой это с ванильным сахаром. Ну, по-моему, это обычный сахар. У меня сейчас, я немного приболела, поэтому у меня болит живот. Пробовать, поэтому я не буду, мне нельзя. Вот, вот такие кексики у нас получились. Ну что ж, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Нет, серьезно, мне понадобилось где-то дублей 10, чтобы все это сделать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и смотрите видосики. В них мы будем экспериментировать с кулинарией. Всем пока-пока!